Добрый день, мои дорогие друзья! Вы на канале Астрология доступна каждому. Меня зовут Оксана Семенович. Я автор, ведущий этого канала, я ведический астролог. И тема нашего с вами сегодняшнего видео — это прогноз для тельцов на сентябрь 2025 года. Те, кто смотрит меня уже давно, те знают, что я всегда говорю, что это прогноз для восходящих знаков, но поскольку иногда возникают вопросы, это прогноз для восходящих знаков Телец по ведической астрологии, а также для тех, кто родился по Солнцу под знаком зодиака Телец, либо по Луне по знаку зодиака Телец. По Солнцу под этим видео вы найдете даты, в которые Солнце по ведической астрологии и фактически находилось в знаке зодиака Телец. Если вы попадаете в эти даты, то тогда вы можете тоже смотреть видео, если вы не знаете свой асцендент. Ну и если вы можете определить, в каком знаке зодиака у вас Луна находилась в момент вашего рождения, то вообще замечательно. Но первоочередные эти прогнозы для асцендентных тельцов. Видеоинструкцию о том, как построить свой гороскоп в ведическом стиле, о том, как узнать свой восходящий знак, я вам сейчас ссылку на нее размещу в правом верхнем углу. Ссылка будет также в описании в комментариях к этому видео. И в описании в комментариях к этому видео будет ссылка на мой сайт, где можно записаться на курс ко мне по ведической астрологии, либо на составление личного гороскопа. И еще одна огромнейшая просьба к вам, мои дорогие друзья. Впервые, наверное, за 2,5 года я обращаюсь с такой просьбой, и, наверное, в каждом прогнозе на месяц я об этом скажу. Я попала в какой-то теневой бан YouTube, YouTube меня разлюбил, и я вас попрошу помочь мне выбраться из этой ямы, потому что что-то происходит. Очень сильно снизились просмотры, очень сильно YouTube перестал даже мои новые видео показывать моим подписчикам, которые там включают уведомления. Я получаю такую обратную связь, что не приходит уведомления о том, что вышло новое видео. Поэтому я вас очень попрошу, мои дорогие друзья, поставьте лайк сразу, не бросайте видео на 20-30 секундах просмотра, прокрутите его хотя бы немножко. Если вы мне напишите под видео хоть поздравление всем тельцам с днем рождения, хоть анекдот, хоть что угодно. YouTube засчитывает любой ваш комментарий, любую вашу активность как активность. Когда вы не реагируете никак на видео, когда вы смотрите и никак не реагируете, YouTube считает, что этот контент вам не интересен, и в дальнейшем он просто не будет вам его предлагать. Поэтому если вам не нравится, то тогда поставьте, что вам не нравится, но только не молчите, только не будьте равнодушны, потому что иначе канал просто приходит в упадок. Я снимаю, реакции очень мало получаю, и по сути, как бы я очень дорожу этим каналом, очень дорожу тем, что я делаю, и хотелось бы, чтобы это приносило какую-то отдачу, приносило какой-то отклик. Вот, это был мой маленький крик души. Теперь давайте говорить о тенденциях сентября для тельцов. Сентябрь будет очень важным для месяца. У нас в сентябре будут такие значимые события, и наверняка у каждого знака произойдут в жизни какие-то перемены, которые, будут запомнятся, потому что транзиты у нас очень интересны. Давайте говорить о транзитах. Я начну с августовского события, потому что только 30 августа Меркурий заходит в ваш 4-й дом гороскопа, и будет он там до 15 сентября, то есть по сути половину сентября. И транзит Меркурия по 4-му дому гороскопа указывает на то, что тельцы будут вкладывать деньги в сферу недвижимости, в сферу транспорта. То есть что это значит? Это может быть покупка вещей в дом, покупка какой-то мебели в дом. Может быть, кто-то будет машину покупать, либо для машины что-то, например, там запчасти, какие-то детали и так далее. Также есть указание на то, что вы можете финансово маме помогать в этот период транзита Меркурия по 4-му дому гороскопа. Но я бы еще сказала, что кто-то из тельцов может тратить деньги на психотерапию. То есть в прямом смысле слова оплачивать визит к психологу, либо книги какие-то по психологии покупать, на музыку. Музыки кто-то может много, допустим, там подписку какую-то оформлять, либо покупать пластинки музыкальные.
либо покупать пластинки, музыкальные диски, музыкальные инструменты и так далее. Еще одна такая тенденция, ну вот опять же тоже по этому Меркурию, которая, в принципе, я изначально немножко озвучила, такой косметический ремонт, микроремонт. Может быть такой, там, переоборудовать какие-то свои коллекции, перебрать. То есть может быть такое, что вы будете мелочь какую-то перебирать, там у вас стоит коллекция или носки перебрать, вот такая вот история. То есть какое-то желание будет пересчитать, переставить, там, ну, по мелочи какая-то такая история. Еще по Меркурию в 4-м доме гороскопа это период, когда вы можете обсуждать что-то связанное с местом жительства, возможно, планы по какие-то по переезду, возможно, планы какие-то по поездкам, возможно, смотреть, как жилье поменять. Может быть, вы хотите съехать с арендного жилья, может быть, вы хотите купить. Это касается и автомобиля. И это период, когда вы можете очень много дома писать конспектов, очень много дома читать, очень много дома учиться в это время. Дома может быть много разговоров и очень много разговоров с мамой еще. И еще тенденция такая, что вы можете получить небольшое повышение заработной платы. Но это вообще по Меркурию тенденция такая немножко на переворот какой-то в работе. То есть у кого-то это может быть отпуск, у кого-то может быть какие-то перемены, но они неплохие, они могут касаться изменений в уровне оплаты труда, даже не должностные, но что-то такое может дать этот Меркурий. И еще одна тенденция это то, что вы можете, знаете, дома бывает не часто, вернее, можете очень часто уезжать из дома. Меркурий вот как воздухом вас сегодня тут, завтра там, где-то ночевать, может быть, не дома. То есть какой-то период немножко домашней такой суеты. И 7 сентября у нас будет лунное затмение, которое откроет осенний коридор затмений 2025 года. Как всегда, про затмение я сниму, конечно же, отдельное видео, в котором подробно расскажу, в каких градусах, на кого повлияет сильнее, на кого повлияет слабее, по каким еще дополнительно точкам. Но здесь мы подробно так останавливаться не будем. Лунное затмение у вас будет в 10-м доме гороскопа, доме статуса, доме карьеры, доме репутации, доме работы. И затмение у нас дает результат до полугода. Лунное затмение в 10-м доме гороскопа может давать перемены в работе, смену работы, новую должность, перемены в статусе. То есть если вы, допустим, не в браке, то можете замуж выйти, можете визу какую-то получить, можете паспорт какой-то получить, свидетельство какое-то получить и так далее. Это все новый статус. Стали родителями — новый статус. Вышли на пенсию — новый статус. И лунное затмение в 10-м доме гороскопа может повлиять на вашу карьеру и репутацию. 13 сентября в ваш 6-й дом гороскопа зайдет Марс и будет там до 27 октября. Марс создает тенденции на поездки, такие даже больше рабочие, страны в страну, может быть какие-то строительные поездки, поездки, связанные со спортом, поездки, связанные с хирургическими вопросами, допустим, поехать куда-то, чтобы сделать какую-то операцию. Также Марс в 6-м доме гороскопа — это период избавления от вредных привычек, борьба со своими вот какими-то слабостями, изменение режима дня, активная перестройка. Вообще Марс в 6-м доме гороскопа может давать еще эту тенденцию на спорт, склонность к спорту в этот период времени. Есть тенденция на то, что у некоторых тельцов может поменяться руководство на работе, либо учитель может поменяться, если вы, допустим, к репетитору ходите, к учителю какому-то ходите. И в личной жизни тоже тут есть указания на перемены. Они могут касаться того, что, допустим, это ваш партнер тоже пошли на спорт. Также у ваших партнеров может что-то решаться по недвижимости. Я имею в виду муж, жена, это может быть коллеги по работе, конечно, компаньон по бизнесу. Но еще Марс в 6-м доме гороскопа может давать совместную такую борьбу против кого-то вместе с партнером по браку и личной жизни, то есть с мужем, женой, с парнем, девушкой, либо совместные соревнования с кем-то, совместные, возможно, допустим, там турслет рабочий, вы с какой-то командой едете на турслет, либо с какой-то командой едете на какое-то соревнование. Такое, знаете, допустим, там на танцы, по теннису, вот в таком духе. Но в целом Марс в 6-м доме гороскопа — это период такой медицинский, даже в какой-то степени медицинских вопросов, борьбы. Вот именно вот Марс в 6-м доме гороскопа включает у нас желание бороться против того, что нам не нравится.
И у вас может быть период, когда вы будете разбираться с тем, что вам уже давно надоело, но вы как бы это откладывали. С 14 сентября по 9 октября Венера будет в вашем 4-м доме гороскопа. Венера — это хозяйка всего гороскопа, главная планета, и она показывает, что в этот период вы как будто бы так прячетесь в домик немножко. Это период налаживания отношений с мамой, это период обустройства жилья, это период такого благоустройства, цветы сажать, шторы вешать, текстиль выбирать, постельное белье выбирать, как-то украшать, лепнину какую-то делать и так далее. Также Венера в 4-м доме гороскопа способствует тому, чтобы заниматься вопросами транспорта, покупки даже больше транспорта. То есть у кого-то из тельцов может быть желание купить транспорт. Но и Венера тоже какие-то перемены в работу вносит, какое-то может быть даже изменение режима тоже по работе может по Венере случиться. И Венера еще указывает на то, что к вам домой могут приходить какие-то мастера, ремонтники, дизайнеры, какие-то, допустим, массажист на дом приходить и так далее. 15 сентября по 3 октября Меркурий будет идти по вашему 5-му дому гороскопа. Меркурий в 5-м доме гороскопа будет в своем собственном знаке. Это хорошо. Это хороший период, знак экзальтации Меркурия. Хороший период для успехов в теме детей, в теме деторождения, в теме учебы, в теме посещения каких-то мероприятий, создания каких-то продуктов. Меркурий указывает на то, что вы будете вкладывать деньги в детей, в учебу, в творчество, возможно, покупать какое-то оборудование для творчества, возможно, детям книги какие-то покупать, что-то такое. Также Меркурий вообще в целом обращает ваше внимание, вот именно ваши разговоры на тему детей, деторождения. Если у вас нет детей, то вы, возможно, задумаетесь в этот период, начнете обсуждать эту тему. Может быть, вы будете обсуждать поступление куда-то, выбор учебного заведения. Также Меркурий в 5-м доме гороскопа даст вам тенденцию оформлять какие-то мероприятия, то есть организовывать мероприятия, например, покупать билеты на концерты, покупать билеты на какие-то фестивали, в принципе, организовывать какой-то отдых, либо в целом вы будете такой, знаете, организатор, который, например, какое-то общее собрание организует. Вот в таком духе, в общем, говорить будете о таких вещах. А с 16 сентября по 17 октября в этот же 5-й дом гороскопа перейдет Солнце. Еще тоже оно подтверждает вот какие-то успехи детей, какие-то звездный час такой небольшой у детей. Может быть статус получения детьми. Также это могут быть ваши успехи в учебе. Если у вас на этот период, например, какие-то экзамены, какие-то вступительные или окончательные тесты, то это говорит о том, что вы хорошо сдадите, с отличием, возможно. Также это может быть успех вашего какого-то продукта, такой небольшой звездный час, какого-то, может быть, открытие какого-то магазина торжественное и так далее. Солнце проясняет какие-то вопросы, связанные с детьми, с деторождением, с обучением, с творчеством, с влюбленностями. И еще Солнце указывает на то, что ваша мама, если у вас, например, дети, то ваша мама может вам помогать с детьми. У кого-то из тельцов это период получения такого дохода от недвижимости, от транспорта какого-то. Также это может быть мама вам какие-то деньги будет передавать, от мамы какой-то тоже может быть доход. И 21 сентября состоится солнечное затмение в вашем 5-м доме гороскопа. Про солнечное затмение я буду снимать отдельное видео тоже, так как это важно. И солнечное затмение у нас в этот раз интересное, потому что само по себе затмение, по факту, Солнце будет у нас в вашем 5-м доме гороскопа, но Раху и Кету, вот эти лунные узлы, которые у нас обязательно участвуют в затмении, они у нас на оси 5-го, 11-го, 4-го, 11-го дома гороскопа, Лев, Водолей. Поэтому у вас по факту основные события, наверное, в течение полугода, это по 5-му дому, по дому детей, деторождения, то есть у кого-то зачатие, у кого-то рождение ребенка, создание какого-то нового продукта, поступление, влюбленность в конце концов, посещение какого-то концерта или мероприятия, о котором вы давно мечтали. Но также это могут быть и события по 4-му дому гороскопа, то есть это переезды, покупка-продажа машины, покупка-продажа транспорта, какие-то перемены у мамы. Ну, в общем, будем потом еще смотреть дополнительно, кого сильнее затронет, кого слабее. Вот так, мои дорогие друзья.
Такой у нас с вами был прогноз на сентябрь 2025 года для восходящих солнечных лунных тельцов. Я благодарю вас за поддержку этого канала в виде ваших лайков, комментариев и обратной связи. Но если вы еще не подписаны на этот канал, то, конечно же, приглашаю вас подписываться. И до новых встреч. Пока-пока.